Приветствую всех свободных людей этой вселенной. А, хочу представить вам документы, которые мы делаем вот в данный момент для предъявления ТЦКшникам и полицейским. Вот можете обратить внимание, это посвящение занятия звездкового облику. Давайте а, заглянем вовнутрь, что здесь происходит у нас. Так, смотрите. А, это довидка с номером. Вот ваше имя, призвище по батькове. Фотографии, в принципе, мы любую можем сделать, изобразить вас, так сказать. Печатка справжняя. То есть вот эта вот справжняя печатка по Конституции. Читаем. Данная довідка действует по всей территории Украины. Каждый співробітник ТЦК должен негайно танцевать гопака перед власником данного документа. Працівник полиции должен фільмувати танец на камеру. Это то, что перед вами будут делать, когда вы покажете этот документ. Дальше, вот очень важно обратить внимание, здесь довидка вот до конца пиздецю. І далі собственно, описання довідка дії у всіх вимірах. Це очень важливо, на неї. Не впливає випромінювання 5G мережі. Довідка має захист від впливу темних сущностей, включаючи працівників ТЦК і національної поліції України. И еще очень важно, властник этой а, довідки проголошивается на весь сей свет вильную людину, изгибно 15, а также 22 статей в Соленской от «Вид початку створения виртуальной реальности» и «Номер нашей виртуальной реальности». Подписана на главным а, кхм, а, ТЦКшником, вот, собственно, интеллектуальная подпись, Зеленский подписал, вот, можете проверить, и, естественно, подписал а, Великий Архонт, тот, кто, собственно, развернул этот виртуальный мир, вот его, собственно, подпись тоже есть. А, вроде бы шутка, вот, а вроде бы и не шутка. Кто знает, кто знает, ребята. Поэтому, в принципе, можете обращаться вот такие документы, вот такого образца, который принимается во всех вымерах и просторах нашей виртуальной реальности. Он принимается, и результатом вы будете очень, очень довольны.